На столе коробка у нас Volvo XC90. Показывает основные проблемы. Это у нас люфт корпуса центрального подшипника. Это стандартная болячка. Из такой же стандартной болячки у нас разбита посадочная подшипника паразитной шестерни. Здесь прям большой люфт, это видно. Очень хорошо еще все. И, соответственно, он болтается влево-вправо очень сильно. Также у нас вот эта точка также ремонтируется. Тоже подшипник повернутый и болтается. У нас все втулки потощенные. У нас пакет один подгоревший. Старка разбита. Тормозная лента наша подгоревшая. Это у нас барабан, где работает тормозная лента. Здесь глубокие есть с этой стороны задиры. Хочу показать также, вот это у нас картер самой коробки, нижняя часть. Это у нас пыль от фрикционов, от втулок, от металла. Вот прям вот такая вот. Соответственно, фильтр у нас все в фильтре там забито.